Здрасте, ребята. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Сейчас мы пройдем уже вторую главу. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в такси. За окном машины ничего не было видно. Была сильная метель. Мы ехали. В общем, снимал же первую... Я уже, в общем, снимал сегодня вторую часть. Но у меня не вышло. Что много тупил. Ошибки делал. Нужно поскорее найти выход. Да, то он тебя убьет, этот слой Андрей Чикатило же. Я, на самом деле, не какой-то там Франк, это Андрей Чикатило. У него настоящее имя такое. Опа, повезло. Ведерочка. Это очень рискованно так делать. Нет. Что за шум? Так. Блин, не тупим. Нужно вернуться. Хоп, бац. Бац. Обязательно. Босс меня сейчас убьет. Надеюсь, он ничего не заметит. Конечно, ничего не заметит. Он слепой. Прячемся. Дяденька, мы кушаем, ням-ням-ням. Какие-то куски хлеба или мыла понадавал и говорит, что это еда. И там даже воды нету. О, как пустая тарелка. Еще матрас обоссанный. Фу. Вроде все на... Дай мне нормальную... Выдай мне нормальную комнату, а нет, бомжатник. Давай, идите. Мои подарочек ему понравится. Все, свалил нафиг. Дун-дун. Да закрывайся. Господи, что тут не закрывается? Бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Дверьку мы закрываем. Я тоже хочу дернуть рычаг. Так, погоди-ка, что-то здесь не так. О, попался? Вроде что-то другое. Что-то ничего нет. Масленочка. Смотрите, в чем прикол. Там просто есть Макс. Заперт с другой стороны. В общем, у меня ролики, возможно, не выйдут. Наверное, там вот этот ролик, возможно, 4 глава, еще не знаю, когда выйдет. Тяжело сказать. Прям тяжело и притяжеленько. Масленка с маслом. Кого тут надо смазать? Что смазать? Вентиль. Перекрываем и смотрим результат. Ё-моё. Все чисто, ничего теперь не происходит. А ты дотянуться не можешь, потому что с этим можно как бы залезть в клетку и потом на дно выйти, только это будет очень опасно. И повторяется такой реальный. Что там шумишь?
не все такое в real life. Все сделано экспертами. Так. Ой, идет он. Так, стоп! Что? Только посмей сказать, что сейчас что-то не так. Что-то было? Нет. Нет. Меня уже напугал. М. Так, ну вроде бы работает. Твою же. Оказывается, все такие есть. Я не знал, это случайно вышло. Да, я сейчас получу еще люлей. То, что якобы активировал. Не, я сам не знаю, как у него с первого раза. Кто это там шумит? О, ну наконец. Все. Это финал. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Классный какой-то Американ психопат. А ну, живо открывай дверь. Блин, а я что, я сам туплю? Девять 91 87. Ага! Где ты, черт возьми? Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ты тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нет! Не надо, Андрейчика, делать, не убивай меня! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Помогите мне убить котят! Помогите! Попал! Что? Знаете что? Все, ребята, давайте с вами еще раз. То смотрите, тот идет. Вот тот уже ушел. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Смотрите, беру 2193. А ну, живо открывай дверь. Попробую позвать на помощь, Да в если кто-то смысле? будет проходить мимо. Нет. Нет. Где ты, черт возьми? Кто-нибудь помогите. Почему так? Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Ага. Все, ребята. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Макс! Макс спас. Нас мессенджер Макс спас. Всего реально Макс зовут.
Даже ему анимацию сделали. Никого нет. Вы сбежали от грабом, выбраться на другой жертве. Эх. В общем, ребята, если вы хотите, чтобы я пришел, держите руку, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А я погнал! Я еще получу секретную косовку в главе Юджина.